На портале города рассказывал в разделе «Народные новости» пользователь Стокс поднял проблему полива деревьев. По его словам, в микрорайоне Дубняк высадили деревья, которые никто не поливает. Нетрудно догадаться, к чему приведет для растения отсутствие влаги, особенно в такую жару. Администрация города с поливом саженцев просто физически не сможет полить каждое дерево. При высадке новых деревьев глава города неоднократно заручался поддержкой жителей, что они будут помогать ухаживать за молодыми деревьями. Но дальше слов дело не идет. Поливать жители саженцы не хотят. Кому-то просто лень, кто-то экономит водные ресурсы, а большинству это просто не надо. Если бы кто знал, сколько засохших и аварийных деревьев по городу Спильно, то за голову схватился бы. У нас уже не самый зеленый город, а провонявшая пустыня со сгоревшими деревьями от ядовито-кислотных испарений. Также, по словам пользователя гражданин, саженцы сохнут не только от отсутствия полива, но и от отравления окружающей средой. Алекс90 в разделе «Народные новости» также поднял тему деревьев. Он говорит о том, что растительность как в городе, так и в пригородном лесу просто уничтожают, а новые саженцы расти будут не один десяток лет. Также пользователь Алекс задается вопросом, зачем вырубать в горсаду многолетние деревья. Всего там будет вырублено 160 деревьев, в основном тополя и клены. А ведь тополь – это целая фабрика кислорода. Одно дерево выделяет его столько, сколько 7 елей, 4 сосны или 3 липы. За вегетативный сезон один тополь освобождает атмосферу от 20-30 килограммов пыли и сажи.